Зона. Часть 3. Пробуждение. Боль. Первое, что вернулось – боль. Раскалывающая голову, пульсирующая в висках, словно кто-то вбивал гвозди прямо в череп. Серый застонал и попытался открыть глаза. Веки словно налились свинцом. Когда он, наконец, смог разлепить их, первой мыслью было «Я ослеп». Темнота. Абсолютная, густая, осязаемая. Но нет, там, вдали, слабое свечение. Зеленоватое. Он попытался встать и понял, что лежит на холодном бетонном полу. Под ладонями что-то влажное. Он поднес руку к лицу. Кровь! Его собственная! Из носа! «Крот?» — хрипло позвал он. Голос эхом отразился от стен. «Крот, ты где?» Тишина. Потом слабый стон где-то слева. Серый заставил себя подняться на ноги. Голова кружилась, в глазах плыли цветные пятна. Он нащупал фонарик на поясе. Щелчок. Луч света вырвал из темноты кусок реальности. Это была не та комната. Он стоял в коридоре. Длинном, бесконечном, уходящем во тьму. Стены были покрыты тем же светящимся грибком, но теперь его было больше. Он пульсировал, словно дышал. По полу тянулись черные подтеки. Ни вода, ни масло. Что-то органическое. «Серый!» — прохрипел голос. Он обернулся. Крот лежал у стены метрах в 10, скрючившись. Его лицо было мертвенно-бледным, из ушей сочилась кровь. Серый бросился к нему. «Живой. Хуже. Намного хуже», — прокашлялся Крот. «Что это было? Я видел вещи. Невозможные вещи». «Какие вещи?» «Себя. Я видел себя разорванным на части. Снова и снова. 1000 раз. Это было так реально». Серый помог ему сесть. Дозиметр на его поясе трещал безумно. Стрелка зашкаливала в красной зоне. «Черт! Фон под 500 рентген. Нам нужно отсюда выбираться. Сейчас». «Куда?» Крот обвел рукой коридор. «Где мы вообще, Серый? Это не та лаборатория. Это что-то другое». И он был прав. Серый светил фонарем во все стороны. Коридор тянулся бесконечно, без дверей, без ответвлений. Только стены, пол, потолок. И этот проклятый грибок, светящийся все ярче. «Мы провалились глубже», — пробормотал Серый. «Когда случился выброс? Нас отбросило вниз». «Глубже?» «Серый, мы были на 3-м подземном уровне. Дальше только скальная порода. В обычном мире, да. Но мы в зоне. Здесь законы физики. Просто предложение». Крот попытался встать. Пошатнулся. Серый подхватил его. В этот момент фонарик выхватил что-то на стене. Надпись. Нацарапанная чем-то острым, неровными буквами. Выхода нет. Оно проснулось. Храните тишину. «Охренеть!» — выдохнул Крот. «Здесь кто-то был. До нас. Или после. Время здесь может течь иначе». Они двинулись вперед, вдоль коридора. Шаги эхом отдавались в тишине. Дозиметр продолжал трещать, но странное дело. Серый не чувствовал слабости, тошноты, других признаков лучевой болезни. Словно радиация здесь была другой. «Смотри!» — Крот ткнул пальцем вперед. Коридор кончался. Впереди была дверь. Массивная, металлическая, с колесом-замком, как на подводной лодке. И она была приоткрыта. Оттуда пробивался свет. Не зеленый, не синий. Красный. «Нам туда?» — спросил Крот, хотя ответ был очевиден. Они подошли к двери. Серый ухватился за колесо и потянул. Металл заскрежетал, но поддался. Дверь медленно открылась, и их ударила волна горячего воздуха. За дверью была комната. Нет, не комната, зал, огромный, круглый, с потолком, терявшимся в высоте. В центре зала стояла конструкция. Серый не мог подобрать другого слова. Это было похоже на гигантский механизм, собранный из металла, камня и чего-то органического. Трубы переплетались с корнями, врастали в плоть, провода пульсировали, как вены. И в самом центре этого кошмара висела капсула. Та самая. Из лаборатории наверху. Но теперь она была открыта. Пуста. «Где он?» –
прошептал Крот. «Где тот человек?» «Здесь». Голос раздался отовсюду и ниоткуда. Глубокий, резонирующий, нечеловеческий. Стены задрожали от него. Серый обернулся и увидел. Фигура стояла на краю зала в тени. Человеческая по форме, но что-то в ней было неправильным. Пропорции, движение. Она шагнула вперед, в свет. И Серый почувствовал, как внутренности сжимаются от ужаса. Это был человек из капсулы, но изменившийся. Его кожа светилась изнутри тем же синим светом. Глаза были пустыми провалами, из которых струилось сияние. А за спиной... Господи, за спиной у него росли щупальца. Нет, не щупальца, а отростки чистой энергии. «Я ждал», — сказала существо. 40 лет. 40 лет я спал в капсуле, пока зона росла, расширялась, пожирала мир. Они думали, что могут меня контролировать, использовать, но они не понимали. Я не результат эксперимента. Существо шагнуло ближе. Каждый его шаг оставлял на полу светящийся след. Я и есть эксперимент. Я — точка соединения. Мост между мирами. Между тем, что вы зовете реальностью, и зоной. Я — монолит. «Это невозможно», — пробормотал Серый, но голос его дрожал. «Монолит — это легенда. Сказка для новичков». Существо издало звук, похожий на смех. От этого звука у Серого закровоточили уши. «Легенда? Сказка? Я создал эту зону. Когда реактор взорвался, когда радиация разорвала ткань пространства, я был там. Меня пытались пробудить, дать мне силу. И у них получилось. Слишком хорошо получилось. «Что ты хочешь от нас?» — выкрикнул Крот, поднимая обрез дрожащими руками. Монолит посмотрел на него. Просто посмотрел. И Крот закричал. Обрез выпал из рук, и он упал на колени, хватаясь за голову. Из его рта вырывались нечленораздельные вопли. «Нет!» — Серый бросился к нему, но невидимая сила отшвырнула его назад. Он врезался в стену, воздух вышибло из легких. «От вас?» — переспросил Монолит, склонив голову. «Ничего. Вы случайность. Помеха. Но интересная помеха. Вы нашли меня. Значит, зона привела вас. А зона никогда не делает ничего случайно». Крот перестал кричать. Он лежал на полу, свернувшись клубком. Тело его вздрагивало. Серый видел его глаза. Пустые, безумные. «Что ты с ним сделал?» Показал правду. Он увидел то, что скрыто. Сущность зоны, бесконечность возможностей. Каждое решение, которое он принял, каждый путь, который выбрал, и все пути, по которым он не пошел, все смерти, которых он избежал, и те, что его ждут. Человеческий разум не создан для такого знания. Монолит подошел ближе к Серому. Запах. От него исходил запах озона и чего-то сладкого. Запах разложения и рождения одновременно. «Но ты другой», — произнес Монолит, разглядывая его. «В твоей голове желание, сильное желание. Ты пришел в зону не за деньгами, не за артефактами. Ты ищешь что-то, кого-то». Серый почувствовал, как его память вскрывается словно консервную банку. Образы хлынули потоком. Девушка с каштановыми волосами, смеющаяся на фоне заката. Та же девушка в больничной палате, бледная, умирающая. Его руки, держащие ее холодную ладонь. Слова. «Я найду способ. Обещаю, я все верну». Твоя сестра. Умерла 3 года назад. Рак. Ты винишь себя. Ты думаешь, что мог спасти ее. И ты слышал легенды о зоне. О том, что в ее центре есть место, где исполняются желания. Где можно изменить прошлое. Я просто... Ты хотел вернуть ее». Монолит склонился к нему. Его лицо было так близко, что Серый видел трещины в светящейся коже, сквозь которые просвечивало что-то, что не должно существовать. И знаешь что? Я могу это сделать. Серый замер. Сердце бешено колотилось. Что? Я монолит. Я точка, где сходятся все возможности. Прошлое, настоящее, будущее для меня — это одна картина. Я могу изменить одну деталь, вернуть то, что потеряно, воскресить мертвых. «Почему?» — выдавил из себя Серый. «Почему ты... Зачем тебе это?»
Монолит отступил. Его энергетические отростки закрутились быстрее, ярче. Потому что мне скучно. 40 лет в капсуле, 40 лет наблюдения. Я изучил зону. Я создал мутантов, аномалии, артефакты. Я экспериментировал. Но люди всегда были самым интересным экспериментом. Ваши желания, ваши страхи, ваша способность надеяться вопреки всему. Он протянул руку. Из ладони вырвалась вспышка света, и в воздухе перед Серым возникло видение. Больничная палата. Аня сидит на кровати, здоровая, улыбается. Обнимает его. Говорит: «Спасибо, спасибо, что спас меня». Слезы потекли по щекам Серого. Он не мог сдержаться. «Я могу сделать это реальностью», – прошептал Монолит. «Но за цену». «Какую?» «Твою душу», – Монолит рассмеялся. «Нет, это банально. Я хочу большего. Я хочу, чтобы ты стал моим проводником, моими глазами в мире людей. Зона расширяется, но медленно. Мне нужен тот, кто поможет ускорить процесс. Тот, кто приведет сюда нужных людей, ученых, солдат, искателей. Тех, кто станет частью зоны. Ты хочешь, чтобы я заманивал людей на смерть? На трансформацию. Смерть — это просто переход. В зоне все умирают, и все возрождаются, измененными, лучшими». Серый смотрел на видение Ани, на ее улыбку, на жизнь, которую он потерял, и на друга, лежащего в луже крови, сломленного одним взглядом этого монстра. «Нет», — сказал он. Монолит замер. «Что?» «Нет». Серый поднялся на ноги. Ноги дрожали, но он держался. «Я не стану твоим инструментом. И Аня...» Аня не хотела бы вернуться такой ценой. Тишина растянулась. Потом Монолит отступил на шаг. Видение Ани рассеялось, как дым. «Интересно», — произнес он медленно. «Очень интересно. Ты выбираешь правильное над желанным. Редкость. Но...» Его голос стал холоднее. «Это означает, что ты бесполезен». Энергетические отростки вспыхнули ярко-красным. Воздух задрожал. Серый почувствовал, как сила давит на него со всех сторон, сжимает, ломает. «Тогда ты станешь частью зоны, как и все остальные». Боль. Невыносимая боль во всем теле. Серый закричал, упал на колени, его кожа начала светиться. Кости трещали, мышцы корчились. Он чувствовал, как что-то внутри него меняется, мутирует. Нет, не так. Это не может закончиться так. Его рука нащупала автомат. Бесполезно. Но в кармане граната. Последняя, которую он взял на всякий случай. Он выдернул чеку. «Если я умру, — прохрипел он, — то ты умрешь со мной». И бросил гранату в механизм, в самое сердце той конструкции, которая пульсировала энергией Монолита. Взрыв, ослепляющий свет, грохот, мир разлетелся на осколки. Серый очнулся под открытым небом, дождь барабанил по лицу. Он лежал среди обломков, руин. Рядом крот, без сознания, но дышащий. Лаборатория, ее больше не было, только воронка, глубокая, дымящаяся, и тишина. Зона молчала. Серый посмотрел на свои руки. Нормальные, человеческие, но на ладони, там, где он держал гранату, был шрам, светящийся слабым синим светом. А в голове звучал шепот, далекий, едва различимый. «Это не конец. Я найду тебя снова. Зона всегда находит своих.